Место выбираем светлое, полутенистое, защищенное от северного ветра. Посадочную яму готовим с учетом размеров земляного кома, плюс 20 см в диаметре. Сначала засыпаем плодородный грунт слоем 20 см. Опускаем в подготовленную посадочную яму ком. Засыпаем плодородным грунтом, не заглубляя корневую шейку. Обильно поливаем 10 литрами воды с добавлением корневина для лучшей приживаемости. Обрезаем все побеги на 1/3. Важно! В суровые зимы берючина обыкновенная может подмерзать, но хорошо отрастает при весенней обрезке.